Урок основы грамоты. Тема урока – общение без слов, мимика и ее роль в общении, интонация. Ребята, возьмите зеркало, смотрите в него и выполняйте движения по тексту стихотворения. Брови вверх я поднимаю, очень сильно удивляюсь, а теперь глаза прищурю, брови сильно я нахмурю, широко глаза открою, на округу погляжу, а затем нахмурю нос, на кого же я похож? Что вы сейчас делали? Ребята, вы сейчас меняли выражение лица, показывали, что мы удивляемся, сердимся, когда нам что-то не нравится. То есть вы показывали свои чувства, эмоции, меняли выражение лица. Это называется мимика. С помощью мимики можно передавать свое состояние, испуг, огорчение, негодование. Можно передавать настроение, веселье, грусть. Можно передавать отношение к окружающим, одобрение, гнев, когда вы сердитесь. Поэтому не только жесты, но и мимика помогает читать мысли и настроение людей. Сегодня мы поговорим о мимике, которая нам помогает в общении. А еще об интонации и общении с помощью рисунков и знаков. Посмотрите рисунок в азбуке тетради. Обратите внимание на разные выражения лица Мойдодыра. Почему на первом рисунке Мойдодыр сердитый? Он увидел грязнулю. А почему на втором рисунке у Мойдодыра доброе выражение лица? Он увидел мальчика чистым. Какие жесты использует Мойдодыр? Представьте себя, ребята, в роли Мойдодыра. Произнесите слова Мойдодыра, когда он сердится, а когда улыбается. Чтобы было понятно, о ком мы говорим, мы с вами будем менять не только выражение лица, то есть мимику, но и голос, и силу его, и тембр, то есть интонацию. Мойдодыр злой. Ах ты гадкий, ах ты грязный, неумытый поросенок. И теперь Мойдодыр добрый. Вот теперь тебя люблю я, вот теперь тебя хвалю я. Вспомните, как Буратино разговаривал с Карабасом устрашающим голосом из кувшина. А как в сказке «Гуси-лебеди» Машенька говорила с Яблонькой сначала грубо, капризно, а потом ласково и вежливо. Герои сказок меняют свой голос, чтобы достичь какой-то цели, результата. То есть важно не только то, что сказать, но и как сказать. Важна интонация, с которой говорит человек. Посмотрите на фрагмент из мультфильма Григория Остера «38 попугаев». Что делает обезьянка? Обезьянка передразнивает друзей, удава и попугая. Какого кадра не хватает, ребятки? Посмотрите, здесь у нас есть друзья обезьянки, удав, попугай и слоненок. Мы видим, как обезьянка передразнивает удава, попугая, а как передразнивает слоненка, кадра нет. Ребятки, попытайтесь показать, как она передразнивает друзей. Получилось у вас? Нравится вам обезьянка? Ребятки, обезьянка, играя, изображает своих друзей очень похоже, как настоящая артистка. Но обезьянка не понимает, что передразнивая своих друзей, она обижает их. Что означает жест и мимика обезьянки в последнем кадре? Смотрите, вот здесь. Правильно, друзья обиделись и уходят, и она огорчена, обезьянка. Почему друзья покидают ее? Как помочь обезьянке?
Ну, конечно же, нужно обезьянке попросить у друзей извинения. И друзья ее вернутся. Дорисуйте недостающий кадр из мультфильма «Как обезьянка передразнивает слона». Ну что ж, обезьянку нарисовали, теперь давайте отдохнем. Куаныш и Айсулу принесли вам загадочное письмо. Попробуйте его прочитать. Рассмотрите рисунки и постарайтесь передать содержание письма как можно точнее. Вот, например, первое, да? Куаныш любит сказки. А дальше вы сами. Ребята, как обозначено каждое слово в письме? Правильно, картинкой. Общаться можно еще с помощью рисунков и знаков. Искусством передавать душевное состояние персонажа с помощью жестов, мимики и интонации обладают все актеры. Поиграем в игру «Скажи наоборот». Я говорю «добрый», а вы говорите «злой». Я говорю «грустный», а вы говорите «веселый». Я говорю «смелый», а вы говорите «трусливый». Я говорю «печальный», а вы говорите «радостный». Я говорю «бодрый», а вы говорите «усталый». Я говорю «спокойный», а вы говорите «взволнованный». Я говорю «грубый», а вы говорите «вежливый». Молодцы, ребята! Запомните противоположные слова. Нарисуйте свое загадочное письмо. Кому бы вы хотели написать письмо, нарисуйте с помощью картинок письмо. Выполним пальчиковую гимнастику. Вот дождик пошел, и травка растет. Вот дождик пошел, и рыбка плывет. Вот дождик пошел, и домик весь чист. Умылась природа, блестит каждый лист. Проведите по пунктирам прямые линии сверху вниз. Расскажите по условным знакам, что нужно сделать в каждом задании. Например, грушу положить в тарелку. Дальше сами. Подведем итог урока. Что помогает людям общаться? Оцените свою работу. Закрасьте банан в зеленый цвет, если на уроке было все понятно. Желтый цвет, если испытывали затруднения. Урок окончен. Спасибо всем.